Всем добрый день! Рассказываю, как найти течь водички в машинке стиральной. Для того, чтобы это сделать, нужно ее приподнять на какую-то табуретку, на какой-то, чтобы туда подлезть было и найти это. Сразу я подумал на барабан. Для того, чтобы исключить, что это барабан, для этого мы ее чуть приподняли. Вот, рукой сюда я залез и потрогал, что именно по стенке. По этой стенке она течет где-то от кюветы. То есть это уже не барабан. Поэтому для того, чтобы ее найти, в таком виде ее приподнимаете и смотрите. Вот у меня где-то здесь течет от передней панели. Так что будем сейчас разбирать дальше. Спасибо.